Добрый день, меня зовут Львов Антон. Занимаюсь каминами и барбекю в Ленинградской области и Санкт-Петербурге. На данном видео хотел показать, как мы зимой, сейчас конец декабря, около нулевая температура, выполнили проход через кровлю. Значит, кровля у нас металлочерепица. Выполнили проход через кровлю и все загерметизировали. Значит, для того, чтобы это было гидроизоляционно более-менее гарантировано, пришлось сделать пропил и подсунута крышная разделка под этот пропил на 15-17 сантиметров, что гарантирует то, что только крайние точки оголены, но они у меня засиликонены хорошо. И даже если сейчас силикон не встанет, то это будет просто какая-то резиновая пробка, которая мешает воде стекать по бокам. То есть мы засунули лист, две маленькие дырочки по бокам осталось. Все остальное идет нахлест. Значит, дымоход сейчас торчит на высоту 1,5, по-моему, метра от крышной разделки. И по всем законам идет там, по-моему, 15-градусная от конька. Луч 15 градусов. Значит, у нас кассета, топка кассетная, поэтому сейчас вот мы только выполнили все работы. Продолжим сейчас изоляцию внутри ватой. Вот это все крышное пространство нужно заизолировать ватой. И выполним тестовую протопку.